Кстати, я отлично вожу машину. Папа не разрешает быстро ездить. С прошлой субботы только 28 миль проехал по счетчику. А вроде и больше было. Господи, что это? Кто он такой? Раймонд, твой брат. Брат? Нет у меня никаких братьев. Дастин Хоффман и Том Круз в фильме Барри Левинсона «Человек, дождя». Я отлично вожу машину. Ты умеешь водить? Я. Сейчас. Раймонд! Раймонд! Никогда, никогда больше не трогай руль, когда я веду, понял? Да. Слышал? Я без трусов. Что? Стойте. Ты используешь Раймонда, используешь меня, всех используешь! Раймонд, я тебя использую? Да. Заткнись, он отвечает на вопрос, который я задал полчаса назад. Длинная была поездка? Да. Хорошо, что-нибудь запомнилось? Я танцевал с Чарли Бэббитом. Хочешь научиться танцевать? Да. Ты танцевал с братом? Что еще вы делали? Я целовался с Сюзанной. Тебе нравится целоваться с женщинами? Не знаю. Ну как? Мокро. Мокро? Да. Дастин Хоффман и Том Круз в фильме Барри Левинсона. Я счастлив, что ты мой брат. Я отлично вожу машину. Of the Lord.